Друзья, всем привет! Сегодня очень необычное блюдо в лесной кухне – пицца. Постараемся это сделать. Не обещаю, что получится, но постараться, конечно, стоит. Так, пицца. На мой взгляд, пицца – это прежде всего вкусный соус. Поэтому сейчас подготавливаем томаты для соуса. Перетираем, добавляем специи, сахар, соль. Перетираем томаты, пасту, заготовка для нашего соуса. Я еще решил добавить красный сладкий перец. Посмотрим, что из этого получится. Делаем мясную начинку для нашей пиццы. У нас бедро индейки. Мы его пожарим, запечем точнее на углях и будем добавлять вместе с колбасой, солями. Одна из основных составляющих пиццы — это, конечно, сыр. Натираем на средней терке. Использую моцареллу блочную. Мягкий сыр, хорошо плавкий. Мясо еще не готово. Нарезаем тонкими полосочками красный сладкий перец.
Мясо у нас определенно готово. Сочное, вкусное. Раскатываем тесто под диаметр нашей сковороды, который будет у нас служить как противень. Эффективно раскатывать тесто от середины к краям, а не от края к краю. Таким образом тесто равномерно распределяется в одну и в другую сторону. Присыпаем немного мукой. Сейчас будем закладывать лист раскатанного теста. Закладываем наш корж в сковороду. Немного неровно. Сейчас подработаем это дело все ножом. Будем подготавливать дальше. Итак, последний штрих нашего соуса — итальянские травы. У нас там майоран, базилик, розмарин, тимьян, эстрагон. Такие пряные травы очень неплохо подойдут к нашему соусу. Эффективно положить соус на середину коржа. Дальше равномерно размазывать по всем частям нашей пиццы, не доходя до края сантиметра 2. Соус распределили по всей поверхности нашего коржа. Добавляем мясо. Много добавлять не стоит. Пицца должна быть легкая. Распределим все дело красиво, чтобы пища приносила не только удовольствие от вкуса, но и от вида. Итак, добавляем сыр. Много также не стоит. Пицца будет так довольно-таки обильная. Еще немного. И будем уже запекать. Колбаска. Мы еще добавляем тонкие ломтики сыра вяленой колбасы. И подработаем это еще совсем немного сыром. Защелкиваем. Итак, коптильня у нас имеет функцию духового шкафа в данный момент.
Температура нагнетаться будет довольно-таки крупная. Щипы, соответственно, мы не добавляли, мы же не коптим пиццу, а запекаем. Сейчас минут 5-7 максимум. При такой температуре пицца будет готова. Достанем, покажем. Прошло минут 5-7. Снимаем нашу коптильню, даем немного остыть и проверяем, что получилось. Итак, друзья, добавляем немного масла. И зелень. Иди к детям.